оценок. Ака без оценок. Наталья ногай. Ты. Ака ногай. Вершаков Мария будет проводить поединок за 6 минут. За тотальную границу Москва, готовятся девушки до 60 килограмм. Дмитриева Арина, со вторым столом, Малярова Анастасия, Московского выезда. Представитель Волгоградской области, подойдите к столу судебной коллегии. На татами номер 2 победа одержит Колесникова Валерия, Москва. Соловьева Кристина будет проводить поединок за 3 место.